Набрать боротьбу с тяжкой хворобой с новой техникой. Сучасный лишь бы вы мамограф, набытый для Пинской центральной поликлиники по централизованной закупке Министерства охоты здоровья Беларуси. У день открытия кабинета мамографии в установе побывала и наша сдымочная группа. Здесь пластину, вот у нас... По словам специалистов, это якостно айчинный компьютерный аппарат, на набытие которого держава выдатковала амаль 800 миллионов рублей. У нового маммографа чудовный дизайн, выдатные диагностичные махчимости, выразный малюнок. Запотребованность же гэтага обсталевания у Пинской центральной поликлиницы видовочная. Установа аховы здоровья обслуговывая амаль 100 тысяч простауниц жаночага полу. 20% от гэтай колькасти женщины группы рызыки. Речь идет о скрининговых исследованиях пациенток Пинска и Пинского района. Скрининговые программы уславливают необходимость проведения исследования молочных желез у женщин в возрасте 50-69 лет один раз в два года. Планируется организовать работу кабинета в две смены, в среднем принимать по 12 пациентов за смену. Аппарат предназначен непосредственно для ранней диагностики именно патологии раковой молочной железы, а уже непосредственно весь комплекс до обследования при обнаружении будет происходить уже в специализированных учреждениях, то есть непосредственно в онкодиспансере. Что ход у Беларуси выявляются не меньше за 3,5 тысячи новых выпадков раку молочной залозы, что связано с целым широким фактором – утеблику и спадшенной схильностью. Мамография – покуль один и метод диагностики этого на ранней стадии. Урачи-онкологи попереживают. Только маммография позволяет выявить пошатковую измену у молочных залозах, когда их еще не отшивая сама женщина. В свете вот этих проблем хотелось бы сказать, что женщине надо делать для того, чтобы выявить рак на ранних стадиях. Во-первых, это самообследование. Любая женщина раз в месяц должна обследовать свои молочные железы. Если она выявила какие-то уплотнения, какие-то изменения цвета, формы, выделения, она тут же должна обратиться к врачу. Плюс мы настоятельно рекомендуем всем женщинам после 40 лет проходить маммограф. Любая женщина по желанию или по направлению врача может пройти это обследование. Оно направлено для выявления заболевания на первой, второй стадии, когда лечение высокоэффективно и женщина остается практически здоровой. Мария Кобец, Катерина Булатецкая, Александр Дьяченко, областные новины, Пинск.